Я недавно переболела гриппом, очень быстро меня восстановили вот такой иммунный комплекс сибирского здоровья, вот такой антиоксидант Новамин я пила, все это совсем недорого. И у этой компании есть такой противовоспалительный продукт Брага с амарантом, и ИПАМ-7 противовирусный стоит всего 260 рублей. Я одолела грипп, но меня замучил кашель, остался кашель противный, не проходит. Что реально помогло? Вот такой горчичный гель. Изготовила компания это, им прямо намазала грудь, спинку, с первого раза всю ночь хорошо проспала, не кашляла, кашель уходит очень быстро. Телефончик у меня в описании, пишите, звоните, кто хочет избавиться от кашля.